полусхватывающий называется. Веревку пополам развернули, вот такая байда получилась. Он в принципе работает адекватно, ну как и стремя. Но если в условиях соревнований там, или каких-то спелю элементов, то стремя нужно вязать, потому что у стремени из всех узлов минимальная потеря прочности веревки происходит. То есть при работе стремени веревка почти не изгибается, и поэтому она держит максимальную нагрузку. А схватывающий уже... Да, а если вы, допустим, крепите, вот дай руку, если вы, допустим, крепите на каком-то двутавре, как в гараже, там крепите веревку, вам надо двигатель поднять, горизонтально сделать. Вот, вы, то есть с стременем вы закрепили, вот, все круто у вас, стремя, веревка у вас какая-то, вот ленточные узлы, стропа вот у вас для буксировки автомобиля, если вы какой-нибудь херней вот такой завяжете, вы никогда не развяжете, ленточные узлы не развязываются. Вот, ну, допустим, веревка вот круглая, если вот так, она держит очень много, все работает прилично. Если вот таким образом, полусхватывающий, и вот таким образом, вот так, она держит меньше, но работает более-менее сносно. То есть, когда веревка вот ровненько заходит и петелька ее давит в бок. А если вот таким образом делается работа, производится на излом, тогда совсем все плохо. Там веревка держит вообще копейки. И то есть может прям на удивление быстро порваться. Вот, то есть работа узла, узел это как бы узлом, но работа его там вообще очень много всяких нюансов. Что еще? Ну и вот, ну то есть это вот полусхватывающий. А схватывающий это когда, как ну там, я вот честно не помню, ну-ка дай-ка руку. Сам 100 лет не вязал, то есть вы раз, так, да. Ага, вот так раз обматываете, потом вот так и в обратную сторону, кажется. Вот, ну 100 лет не вязал вообще никогда. То есть, понимаете, в чем дело? Вы пока что учитесь, даже если вам интересно, вы учитесь вязать узел просто по шаблону. То есть вы знаете, что вот вас вот так научили булинь вязать, вы это делаете. Я уже более-менее понимаю, что веревка работает вот так. Вот я вообще его не помнил, как вязать. Я представил себе его, ну, проекцию такую 3D. Ну, вроде как вот так. Все, вот он получился. Ну, то есть я его не вязал, там, может, ни год, ни два, ни 5 лет. И никогда не учился его вязать. Я просто, ну, примерно понимаю, что вот такое должно получиться. Вот он получился. Ну и если вы научитесь действительно понимать, как веревка работает, что нужно подвыбрать, что нужно подвыдать, чтобы тот или иной конец увеличился, уменьшился, что-то потуже стало, что-то послабже, петля поменьше, побольше стала, тогда будет вообще как бы круто. Значит, вы прям, ну, молодцы, чего-то вы достигли. Вот. Чего еще? Веревки всегда, вот если вы действительно работаете с такой веревкой, конец всегда должен быть запаян. Вот так вот. В идеале веревка должна быть промаркирована с двух концов. То есть, если у нее написано здесь 12, а на другом конце ни хрена не написано, значит, от нее кто-то уже, возможно, мог отрезать, и она нифига не 12. Надо перемерять. Каким образом перемерять? Ну-ка мне скажите. Ай, молодцы. Да, хоть что-то слушаете, да? То есть вот, пускай там будет 12,5 или 11,50. Все равно, если 12 раз вы так сделаете, это будет почти что 12 метров, почти точно. Вот, в любом случае, хоть ты это сделаешь, хоть ты, хоть я, вне зависимости от роста и длины рук. Весточки не грустно, и на душе абсолютно не пусто, и от несвежих невелика потеха. Армейский дружок уехал, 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 ой-ё, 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 уехал, уехал, ой-ё, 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 уехал, уехал, забыл сосед у них на фабрике скачка. Чая беда, осталась одна пачка. А тут не напитка, не жди, останусь у Гали. Поели курятинца, как дальше жить, достали. Достали, достали, ой-ё, ой-ё, ой-ё. Достали, достали, ой-ё, ой-ё, ой-ё.
Достали, достали, и бы достал, пошел бы тогда на рыбалку. Чего бы поймал, знакомым раздал, не жалко. Луна появилась и лезет настырно все выше и выше. Сейчас совсем очень забою с тоски. Никто не услышит, ой-ё, ой-ё, ой-ё. Никто не услышит, ой-ё, ой-ё, ой-ё. Никто не услышит. Мама, залечи мои раны, я солдат, солдат, забытый Богом страны, я герой. Скажите мне, какого романа? Уе, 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 я солдат, мне обидно, когда остается один патрон, только я или он. Последний вагон, самогон, остаюсь миллион. О-о-о-о, я солдат, и я знаю мое дело стрелять, чтобы пуля попала в тело врага. Это рога для тебя, мама, война, теперь ты довольна. Я солдат, недоношенный ребенок войны, я солдат. Мама, залечи мои раны, я солдат, солдат, забытый Богом страны, я герой. Скажите мне, какого романа? Уе, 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 уе. I'm soldier, I'm soldier, I'm soldier, I'm soldier, I'm soldier, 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 yeah. I'm a soldier, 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 yeah. Солдат, недоношенный ребенок войны, я солдат. Мама, залечи мои раны, я солдат, солдат, забытый Богом страны, я герой. Скажите мне, какого романа? О-о-о.